Еще мы с Танюшкой в этом году купили вот такую вот розовую клубнику. Не знаю, что-то какая-то она ремонтантная, но ягод пока на ней еще не видела. У нас холодно же, поэтому вот тут вот есть вот красненькие такие яркие розовые. А тут вот ягоды уже съели. А тут еще есть что-то. Так что сейчас буду собирать. Вкусняшки. Вон там вон спряталась. Тут. Ирги в этом году мало. Вон там он тоже при. Ой, сколько ягоды много, надо ее собрать. Вон там куст у нас красной смородины. Вон какой. Я его подвязывала, все равно ветки падают. Малинка тут слабенькая. Сейчас еще траву вот надо убрать. Черная смородина даже поспела. Ну, отлично. В общем, буду сейчас урожай собирать.